Так, смотрите, вот там зеленое уплотнительное кольцо. Оно ставится на грушу на карданчике рулевом плотно и вставляется в уплотнительную резинку на кузове. За счет чего, то есть в машине не будет слышно звука. Когда оно не плотно стоит, цокотение в салоне будет. Будет реально очень сильно по шумоизоляции бить. И тяжело вставлялось, поэтому я его снова достал, промазал резинку, промазал саму грушу вот эту вот, которая там, солидолом, и отверточкой втолкнулась. До этого вообще никак не хотела идти.